Я з вами, як завжди, у цій пері найкорисніша програма час порад. І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, яким чином волонтери-художники допомагають лікувати поранених бійців із зони АТО. А у другій частині нашої програми ми навчимо вас створювати домашній декор просто та власноруч, використовуючи, витрачаючи на це мінімум коштів та вашого часу. Зима вже закінчується. Тож давайте проведемо її разом разом із корисними та. теплыми порадами, тож не примыкайте, попереду найцікавіше. відкрилася виставка картин поранених бійців із зони АТО, як вона створювалася та де її можна побачити, дізнаємося прямо зараз. А допоможуть нам у цьому наші гості. Давайте знайомитись. Міньків Анатолій, голова Дніпропетровського відділення спілки дизайнерів України та волонтер. Мерзлікін Денис, командир 2-го механізованого батальйону 93-ї бригади, та Сергій Петровичев, боець батальйону Здравствуйте. Мої вітання, приємно бачити вас у нашій студії. Велика вам дякую, що ви завітали до нас. І все ж таки, мабуть, перше питання до вас, пане Анатолій, розкажіть нам, будь ласка, як виникла ідея створити взагалі таку програму арт-терапію? Значить, це почалося давно, це більше годин тому. назад. Знаєте, Я сам афганець і и... Меня попросили тоже афганцы привести книги в госпиталь военный на, наш для наших бойцов, и я же согласился привез туда, познакомился с начальником госпиталя, познакомился с врачами, познакомился с бойцами, и до этого я читал в интернете, что в свое время, когда американцы воевали во Вьетнаме, они занимались с бойцами арт-терапией. Они выводили с поствоенного синдрома бойцов. И был довольно-таки очень результативный показатель. Я предложил госпиталю нашему военному, что давайте проведем тоже арт-терапию, то мы посмотрим, что с этого получится честно говоря там, врачи не верили что что-то может получиться там с этого там не потому так. что как бы для вроде, то есть для ребят раненых привозили и артистов, и певцов, и ребята не могли долго сидеть в связи с полученными ранениями, там, с контузией, с теми болевыми синдромами, которые они испытывали, и они где-то минут 15-20 сидели на концерте, потом расходились я все-таки настоял и предложил, говорю, давайте попробуем, что получится, получится, не получится, не получится. Там, Ну и начали работать. А мы уже больше года работаем в военном госпитале. И, знаете, первое впечатление, понятно, что когда я зашел в палату, в палате где-то около семи человек находилось, и ребята как бы сначала так не мы не будем рисовать точно могу тебе носить, да, потому что как бы, мы в жизни никогда не держали в руках карандаш а мы совсем у нас ну, это уже взрослые люди получившие образование там, от 30 до 60 лет где-то находились и они говорят, знаешь мы только в школе там держали в руках и несколько раз карандаш, там держали. Ну, приходилось все-таки их уговаривать, там, да, там, заставлять. Даже не то, что заставлять, а уговаривать, а вовлекать в этот процесс. И, в принципе, там, некоторые соглашались. Понятно, что все не будут соглашаться, и это невозможно, чтобы все согласились. Ну, Где-то в палате там, человека три согласился. Там, да? И когда мы начали первый сеансы проводить с ними, что они настолько вовлеклись в этот процесс, что настолько как бы, было интересно наблюдать за ними. И ребята раненые после операции, там, они там, брали в руки кисти, карандаши там, и уходили. Уходили вот, в прямом смысле слова. Там, они погружались в себя, погружались в работу и отключались. Полностью и шла отключка такая, они там, вовлекали, вовлечены были в работу. И время, то я с ними где-то там час тридцать, два часа работаю. И за эти два Ты часа... норма часу, Да, да, да они за два часа там успевают это сделать работу. И они так, знаешь, это, мы, в принципе, забывали о, бо, о болевых синдромах, мы забывали вообще о том, что происходит, там, и, и отключ, отключались, как бы там, о, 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 о мыслях тех, которые там, их постоянно посещают, там, они как бы забывали о том, что с ними происходило там. И это, знаешь, это мы получили очень большой заряд энергетический, и это спасибо, приходи завтра. Там, я думаю, надо же там завтра... он да, там. И когда я уходил, там, то я вообще был шокирован тому, что те ребята, которые не рисовали, и они тоже меня благодарили, и благодарили, говорят, знаешь, говорят, мы тоже получили вот заряд энергетический такой, да, того, того процесса, который происходил у нас в палате, они наблюдали, там, быть, да, так, они наблюдали, как, за, как ребята рисуют, и они не верили, что они в состоянии самостоятельно сделать своими руками, там, там живописную работу, да. Там, как бы для них это было вообще открытие, угу. они в себе открывали новые какие-то таланты, они открывали новые там, взгляды там, на жизнь, можливости. там, и, там, можливости, там да, И когда <с omit> там, второй, третий раз начал приходить, и они как бы, говорят, знаешь, говорят, спасибо тебе, Потому что вот, был такой интересный случай. У нас боец был, ему около 30 лет было. Он со мной проработал три сеанса. И когда на последнем сеансе он говорит, знаешь, говорит, у меня есть сын, говорю, 5 пять лет ему, а я сам из села, говорю, в селе у нас, говорит, никогда не было никаких кружков я первый раз вот, вот, столкнулся это... там с творчеством здесь там да там и я говорит для сына большой авторитет говорит. я приеду домой говорит, начну учить своего сына там рисовать там, да. ну, конечно ну, это и... настолько как бы ты попадаешь в такое впечатление то есть под такое впечатление сильное. Там, и вот, не только бойцы даже работали в госпитале там приходят Жены, бойцов, дети приходят там к ним, там, да, там эти, которые там с Днепетровской области или с Днепропетровской, uh -huh. и вот, э, они начинают э, э, как бы они начинают вместе с ними работать вместе с бойцами. И, знаете, ты начинаешь смотреть, что идет вот совместная такая творческая работа вместе с поединанием, да, там, жены с мужем и детьми, с семьей, там, да, там они находят общие цели, то есть цели, и они решают эти цели, там. Причем, что интересно, когда мы работаем в свете, то... Это же не секрет, цвет – это есть волна, как электромагнитная волна, там, и она влияет на подсознание человека. И когда вы начинаете смешивать цвета, это включается в работу подсознания ваше. Там. И вы начинаете, как бы, вот, ваше подсознание реагирует на вот эти цветовые <связь> пятна, там, да, и вы… уходите і розслабляєтеся іде в то есть такая максимальна розгрузка. Ви відключаєтеся від тих проблем, які на сьогоднішній день є у вас там? Дякую, Анатолія, хлопці. У мене до вас таке питання. Розкажіть, будь ласка, мені нашим телеглядачам, як взагалі ви отримали поранення і в яких лікарнях лікувалися, як до вас ставилися? Та наразі яке ваше самопочуття? Бо на багатьох глядачів це дуже турбує. С меня, ну, я получил ранение, выполняя свои служебные обязанности. При проведении рекогностировки машина попала на противотанковую мину. Произошел подрыв, получил травму ног и лечился у нас в Днепропетровской больнице Мечникова. Больше чем полгода я пролежал. Ну, а на сегодняшний день, ну, как самопочуття, з кожним днем все краще. Ну, ми бажаємо вам швидшого одужання і трохи пізніше повернемося до того, як ви почали займатися арт-терапією. А що до вас, Сергій? Ну, я ранення отримав тоже при помненні, значить, обязанности э посёлке Пески подорвалося на противопехотное мінне в серой зоне. Вот, то есть это между, э, так скажем, нами и э, нашими э, так сказать, противниками. Mm -hmm. вот, и был доставлен бортом э, вертолетом в больницу Мечникова тоже, где лежал и в реанимации э, там достаточно долгое время. Потом он перелил в отделение гнойной хирургии и травматологии, где я продолжаю до сих пор находиться и не оказывают вам медицинскую помощь, лечение. И еще будут оказывать, я думаю. Ми також бажаємо вам швидшого одужання, щоб все було добре. Я певна, що так само і буде. А розкажіть щодо арт-терапії? Ось багато також цікавих моментів розповів сам пан Анатолій. А як ви дізналися взагалі, що є така терапія і чи дійсно вона дієва для вас? Ну, к нам Толік прийшов в, в палату к нам, в больницю Міченко. Предложив, давайте порисуємо. Давайте, ніхто ж нічим не зайняв. особо так то вы сразу погодовались ну я например да я сразу согласился от меня не убудет чем-то себя занять кроме как смотрения телевизора и в перерыве посещения процедур перевязок а че раньше занимался малюванием сам? ну я так немножко там что-то для себя мог там сесть забраться так ну, я там больше тушью там мог себе изобразить. Ну, и в институте плакаты мог, <laughs> и больше. И что помогло это вам? Вы почуваете себя трохи краще завдяки этому? Можливо, это как-то что-то изменило? Ну, как бы, знаете, как, ну, физически я не могу сказать, mm -hmm. что физически на меня... Это а, Само ваку, морально. Морально, конечно, да, ну, расслабляет. Это рисование увлекся отвлекся повысилось настроение иногда конечно бывает и в обратный процесс смотришь не получается ну что такое ну так это же творчесть может быть разные ситуации а что до вас Сергей ну для меня знакомство началось с Анатолием с того что я попал в палату в травматологии как раз лежал Денис мне понравилось то что у него вся стена была Значит, в его работах, то есть мне понравилось, как он там рисует. Я еще не знал как бы, о том, что вот приходит Анатолий, мне тоже хотелось так научиться рисовать. А вот, а потом пришел Анатолий, я уже познакомился, он предложил, вот, да, давайте а, порисуем ну, в качестве арт-терапии. Как бы тоже было сначала такое некое сомнение о том, что смогу ли я этим заниматься. Я до этого как-то особо а, не рисовал, были там какие-то попытки срисовывал, но никогда этим не занимался, чтобы вот как, а, это было, допустим, моим хобби. Вот, Анатолий предложил, мы начали рисовать. Опять же, такой подход индивидуальный, кому что нравится. И мне вот там нравится больше там графика, такое вот там животное. Я знаю, что у вас есть с собой ваши работы. Давайте покажем нашим глядачам, что вы изображали, если вам Давай, а а, ну, я взял на самом деле, мы с Анатолием так достаточно рисовали много, но вот я взял то, что мне больше всего нравится. Улюбленные работы, так? Да, вот по графике это с Дюрера, вот гравюра была его, значит тоже перерисовал и вот мне понравилась собачка я ее тоже нарисовал в таком вот здесь цвета как бы и сама собака вот мне добермана нравится я нарисовал вот это собственно те работы которые мне наиболее там за все время. Дуже цікаво та відмінно те, що ви малюєте у різних стилях та напрямках. Денис, покажіть нам також, будь ласка, свою роботи. або ми побачили, ми вже знаємо, що у вас велика стіна є ваша. Так? Ну не, уже Животом. нет, я ее раздарил. А все так. работы разошлись, в основном это медперсонал больницы, вот а потом это то, не то что Скажем, не то, що осталось, а после этого, когда после виписки з больниці. Вот это береза с от, этими Лодка. Угу. з вы Ви, ви самі вигадуєте те, що будете малювати? Чи все ж таки шукаєте те, що подобається? Те, то, що подобається більше, так. Ну что, когда пришел поначалу, он сказал, как? Он говорит, Давай порисуем. Я говорю, как порисуем? Да я не умею рисовать, ну, что это? Говорит, Вот выбирай, вот все что, выбирай то, что понравится. Он дал каталог, полистали, полистали. Говорю, мне нравится вот это. ты не смотри на то, что сложно, не сложно, а просто выбери то, что понравится. Я говорю, мне нравится вот это, но я сомневаюсь, что я смогу ее нарисовать. Давай пробовать. Ну он рассказывал правила, как что сначала, горизонт, линию горизонта нарисует. Здесь вот так, здесь вот так вот. Ну, иногда выхватывал кисточку сам там начинал. Ну, такие работы вот. тоже я взял с собой то, что самому нравится. Так уж и люблю не ваша работа. Пане Анатолію, ось нам хлопці розказали, як вони все ж таки долучилися до терапії. Розкажіть секрет, ось люди не вміють малювати. Ви розповідаєте якісь ази, починаючи з них, навчаєте людей малювати. Чи все ж таки у вас є якийсь секрет вашого саме уроку, що люди створюють дійсно такі шедеври? Знаєте, ніяких немає секретів. В принципі, Я ж по образованню художник, я закінчував театрально художне коледж, то училище, училищі там художне Львовської поліграфічної академії. Ну, ті знання, які вважали в своє час, там, да, там я їм пользуюсь і даю ці знання там, ребятам, з якими я працюю. Дуже вот. цікаво мені, як ставляться лікарі, от це ж все ж таки вони, мабуть, більш скептичні до цього. Вони кажуть, що там, ліки там, потрібні. А ось вони бачать результат. А, той да. же настрій, більш моральний стан покращується бійців. Что они сейчас говорят, когда все ж таки это uh, наяву? Знаете, я вначале думал, думаю, боже мой, зачем они меня пускают туда, да там? Uh -huh. Это краски, это кисти, это опять же такие там палата, бойцы там занимаются лечением, там, да там. Но вот процесс, когда, когда пошел процесс, там причем они тоже как бы так сначала скептически к этому относились, но потом, когда они видели результат. Да, то тогда начали меня уже приглашать это уж приходите не забывайте бойцов нее, вы видите, что им это нравится и они нуждаются в этом. Там. Это же не секрет, тоже, что очень много ребят в госпитале пили. Там, да, там, ну, то, как бы, э, надо забыть это состояние. Вот, э, ребята, которые проходят через боевые действия, там, да, там, тяжело выходить с этого состояния. Там, их осуждать нельзя, что они не пьют, там, да, там, но э, все равно каким-то образом надо это придерживать. Там когда люди это, понятно, что там идет работа там с ними, там, да, там, но помимо того что там с ними работают там врачи, там, военные, там, но с ними как бы когда они еще начинают заниматься творчеством, вот там хотя бы в палате один, два, три человека будет, там да, там палата как бы, совсем по другому будет себя вести. Эта палата она начинает смотреть, что люди увлечу, увлекаются, работой, да, там и, и они наблюдают за тем, как те работают. И вот, они как бы их зажигают. И совсем другие разговоры идут в палате, совсем по-другому начинают относиться к жизни, совсем по-другому себя ощущают в этом мире. Потому что мы же понимаем прекрасно, что вот ребята, которые там лежат, когда еще, еще там, врачи делают там, очень серьезные операции, там, да, спасают им жизнь, конечности спасают, то бойцу хочется чем-то благодарить. Это врача там, потому что, ну, как бы у него ничего нет там лежит вот, нет. там при себе там. А вот когда он берет кисточку в руки и начинает рисовать и он начинает создавать э, своими руками э, какую-то работу, да, то он как бы, ее берет и говорит, я, знаешь, я, тебе не дам. Это, да, это не надо я пойду к врачу, да? Я благодарю. Большинство так себя, некоторые себе забирают домой, там, потому что говорят, я там своему ребенку отдам, там, да, там, своей жене отдам, там. Потому что, знаете, там, многие ребята, они же после ранения они возвращаются обратно. И идут своей части и дальше да, продолжают служить там и непонятно когда он вернется домой там вернется не вернется да там но когда он своими руками что-то сделал да там хорошо это или плохо там он своими руками это сделал и он понимает что это будет память для там моих родственников для моей семьи там, и, там. То, или там для тех людей, которые мне спасли там жизнь там, да, там вот mm -hmm. я даю, то понятно, что они совсем по-другому начинают относиться и к жизни, и к тому, что происходит вокруг них, там, и это приятно смотреть на это. Но и безусловно, отношение их там к жизни настолько меняется. они понимают, что они помимо того, что они еще там могут там выполнять боевые операции, они могут еще что-то создавать, они как бы, жизнь, то есть она продолжается Она идет, и ты себя в Я також знаю, що зараз проходить виставка. Так да. в нас є фотографії з цієї виставки. Я прошу зараз режисера показати нам їх, будь ласка, а вас прокоментувати та декілька слів буквально про саму виставку, де можна її побачити. Виставка знаходиться в Союзі архітекторів. И я хочу сказать, что знаете, э, вот, те работы, которые мы видим сейчас, э, и арт не я один занимаюсь, у нас около восьми человек занимался арт-терапией. Там, да, там э, многие там, э, художники подключались к э, этой работе и ходили, помогали и э, там, э, учили ребятам, э, за что им очень благодарен, за что им благодарны ребята. Там. Я хочу сказать, что вот, я еще хочу поблагодарить Олега Геннадьевича Наумова, э, э, директора музея э, украинского живописца очень открытый человек и он настолько открыто, ну, то есть позитивно на то есть отнесся к, к этой программе, которую мы делаем там, да, там и он начал всячески помогать нашим арт, то есть ребятам, с которыми мы работаем в арт-терапии, начал помогать и давать возможности ребятам реализовать свои таланты. Он давал возможность нам оформлять работы. Мы, причем очень большое количество работы сейчас находится в госпитале военном. Мы теми работами, которые там ребята рисовали, там, они что-то себе забрали, что-то подарили, там, mm -hmm. а что-то и оставили госпиталю. Мы, там, благодаря музею, там оформили эти работы и повесили на стенах. Там, причем, когда вы заходите в палату, уже палаты не просто такие серые, там, скучные, да, на стенах висят работы, картины. Причем, которые сделаны там руками бойцов там настолько приятно настолько положительные вот эти эмоции и если вы посмотрите работы то вы увидите что бойцы рисуют именно позитив Там ви не ніяких там танків війни там Це увидите. також те, що я хотіла відмітити. Адже коли хлопці показували свої роботи, я також бачила яскраві фарби, і ну це мені здається дуже правильно, адже саме за допомогою малюнку можна виразити те, що ти відчуваєш, те, що ти хочеш, те, те, що у те, у що ти віриш, та бізусловно, знаєте, я скажу, хочу сказати, що любой солдат мічкає а мірі, о війні. Само это так. цель его там наша был мир там и ради этого он берет в руки оружие там ради того чтобы был мир на земле там Но... я благодарю вам за участие на жаль на жаль у нас э, час заканчивается я дуже вам в за то что вы пришли за то что до нашего диалогу за то что вы робите. Я... Так розумію, що виставка буде надалі продовжуватися, Безусон, так? так? тож наші горожани можуть приєднатися, подивитися також долучитися у якості волонтерів, так художників. Якщо є бажання, є натхнення. Я бажаю вам, хлопці, швидшого одужання і щоб завжди все було добре. І головне нам усім миру. Дякую, Спасибо. Спасибо. а ми з вами на цьому не прощаємося. Бо вже зараз наш шеф-кухар готує для вас дуже оригінальний та весняний салат за своїм нетрадиційним рецептом. Тож не перемикайте, смачні секретики прямо зараз. Вітання, от усі кажуть, що треба їсти більше вітамінів зимою для того, щоб залишатися здоровым